Let me, uh, Let me kiss you. Trio, uh, <связываю> Пани Валькова, Ирина Кульшенко, Дарья Пугачева, Ирина Лузина. Uh, не первый раз в нашей студии, по крайней мере, вот <связываю> в моем эфире точно. Uh, и первый Песня укра... э, англоязычная, но у вас есть и русскоязычная, и украиноязычная, и, и французская. Француз... Да. На скольких языках вы поете? Да? На скольких языках? Напомните, мы, по-моему, об этом говорили, но это, правда, очень... Пять. Не считали? Ну да, уже пять, потому что там еще есть... Что это? Испанский язык? Ага. Вот. И на самом деле, ну, сразу, чтобы мы понимали, что вы очень... многоязычный да а и на самом деле вот как бы вы ворвались просто вот как по мне вот ну... <свяк> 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 Мы, кстати, <свяк> так Может, но ввид в украинскую на украинскую эстраду скажем да женский инндди поп Ну или же это не совсем эстрадная музыка. Ну, или же не по ворвались. Пока говоря. еще не эстрадная. Да. Мне а кажется, мы все знаете. еще не ворвались. Нас знают только вы люди, нас которые все. в интернете и которые ходят на концерты. А другая половина людей нас еще... А не какая знает. же еще другая половина бывает? А вот э, бывает. та, которая смотрит только телевизор, например. То есть, э, Но вы, и в телевизор вы, вы нами... тоже стоп, скоро ворветесь, вот, да, что вы участвовать Что вы еще пока не мелькаете да. на музыкальных каналах, да? Но, наверное, именно этого вы ждете после нацотбора на Евровидении, Мы не ждем, Панивалькова ждет тоже это такая познакомьте наших слушателей Даша не расскажет да как всегда это собирательный образ лучших качеств каждой из нас это такая волшебная женщина которая по сути пишет наши песни то есть все идеи это ее но так как это образ которые нематериальные, поэтому ей приходится через нас это все воплощать. А Скажите, какие же это суперкачества? Не могу не спросить, какими должна ну, обладать идеальная женщина? Ну, она обязательно должна говорить как минимум на пяти языках. Это а -а -а, отпугивает уже у вас. И не просто говорить, а петь на пяти языках. как ей пришло в голову, что нужно участвовать в Евровидении? Ну, на самом деле, да, его ведь называют конкурсом домохозяек и э, мы понимаем, что черта с два бы, если бы не политика, э, Джамала победила бы на этом конкурсе. Я Обычно там. Или я так не думаю. Нет. -п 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 а ну <свят> а а она она давайте была. поспорьте со мной. Джамала на самом деле очень крутая. Крутая, но да. а почему не тот формат? Я не знаю. Мне кажется, люди уже отходят. А вы говорите в микрофончик, пожалуйста. Отличный хорошо слышно. Прекрасный голос, прекрасное исполнение. Но она, действительно, очень крутая. Я же не когда спорю, ты... я, я ну Джамалу вот. очень люблю. Ну но, вот. но мне просто кажется, что это настолько не формат для Евровидения. А мне кажется, с прошлого года, когда на украинский отбор начали приглашать приглашать молодые группы, а аудитория немного поменялась. То есть я, например, никогда не следила за отбором. И затем, кто туда поедет? Но в прошлом году, когда там были Брюнет Шутблонс, например, Джемала, Сенсей, было интересно, кто же все-таки вот победит вот и аудитория поменялась. Удивительная история. У нас уже не первый коллектив э, из участников вот этого национального отбора, и все говорят: да я не, в жизни никогда вообще за этим Евровидением не слу не следил. Это правда? Вот там так меняется формат, что туда приходят музыканты, которым раньше это было молодые неинтересно. Молодые группы, да, молодые да, музыканты да, да. и не совсем известные имена, иногда совсем Неизвестные имена, да, вот, но тем нравится. не менее пробуют э, свои э, силы в, в, в этом конкурсе. А, как вы оцениваете шансы? Все-таки кто может представлять Украину? Кем должен быть вот этот Понятия самый? Пред... Ну хорошо, музыкант. хорошо. Очень Пани Валькова. Посмотреть. Вот что думает? Идеальная она победит женщина. там? Она не занимается мыслями она... победе, а Она думает о том, как сейчас подготовиться правильно конкурс. конкурсу, а у нее есть свои задачи. Хорошо, ладно. В финал она выйдет? Uh, так как, как она захочет. Мне кажется, я подумаю об этом Она выше этого. Она выше вообще любых конкурсов, на самом деле, любых жизненных перипетий. Она же имеет божественное начало. Вот тоже поспорю, если бы совсем уж выше, она бы, наверное, тогда и не участвовала в этом. Но ей просто как-то же нужно доносить до людей свою музыку, и это хороший способ. Ну, вот давайте будем считать, что очередной этап, когда она доносит музыку, состоялся. Мы сейчас послушаем еще одну ее музыку Давай. теперь уже украиноязычную е -е -е. то тоже надо да? Да. <связь>

Треба, дуси, ошукав мене написно. Твоя інша живописна. Жити далі вже споможна, я тотожна душа. Розквітав Плужи, а тепер він журиться. Трио Пани Валько, в студии Грамматического радио. Лозунг Евровидения этого года, Евровидения 2017, звучит как "Celebrate Diversity", то есть что в переводе означает "Почитаем разнообразие". Как вы считаете, какие песни должны звучать в этом году на конкурсе? Они должны быть касаться какой-то тематики, какой-то проблематики? Как вы считаете? Ну, и звучатные кажется там представлены разные артисты от тяжелой музыки до чувств это вы говорите еще о национальном на да. да, да. да? вот, вот, вот. самом конкурсе вот, проходить стран, в ма да. мне кажется неважно это должна батлерическая композиция либо веселая и Ну потому что в прошлом году, как мы знаем, вот песня Джамалы, да, это своеобразный крик души э, всего народа. То есть это на самом деле очень глубокая композиция и э, которая, собственно, и принесла победу, хотя да, но в общем-то не, неожиданно достаточно, да. Вот. А в этом году все-таки имеет смысл, да, углубляться в тематику? Имеет ли смысл э, какую-то, возможно, правозащитную тему поднимать вот на конкурсе? Как вы считаете? Раз уж вы, Тому, в Кида, проходит да. в твоюющей стране вот, э, не знаю по поводу того там какой-то полемики но вот вчера мы были на прогоне и слышали как приехали 9 из беларуси победители отбора уже э, в беларуси и они пели свою песню на белорусском языке и очень красиво, мы там чуть не плакали просто. И я подумала, что было бы очень здорово, если бы каждая страна представила песни на национальном языке, и чтобы звучал украинский язык, чтобы люди узнавали языки других стран в мире. Это было бы очень И хорошо. вот тут мы подходим к тому, что пани Валькова большая интриганка, потому что это, пожалуй, единственный коллектив, который пришел к нам в эфир без конкурсной песни, который до сих пор скрывает, что же Собственно, он представит через неделю вот Но на вы, этом нас отбор. Но вы-то знаете, о чем эта песня. Хотя бы, если мы не можем ее послушать, хотя бы расскажите о ней. Эта песня на украинском отбор. языке. И мы писали о ней. Как бы мы сами пытались проанализировать, как она получилась, потому что эта песня скорее чисто эмоционального плана. Там нет каких-то продуманных заковыристых текстов, какой то зашитого символизма. Эта песня чисто. Эмоциональная волна, такой водоворот. Мы назвали это заговор на любовь, как ну не Все такая магическая алюминия. шаманская штука. То это есть, совсем да. новая песня, потому что я Нет. на вашей странице видел намеки, что это будет одна из старых песен переделанных. Мы проводили расследование. Mm -hmm. <hummingables> да, <сла blocking> да <Renaissance> а -то наверное. А <amplified> мы, мы ее выпустили, записали только вот сейчас сделали. То есть мы так что продадим название? Докучаю? Да. А Почему мы уже продавали. Так, так да. А что же мы тогда от нее ее скрываем? Все-таки ты был прав. Мы хотели, чтобы <с люди услышали ее впервые на конкурсе. И чтобы не было вот этих очень длинных комментариев, полемики по поводу того Какая эта песня ли она Они услышат и проголосуют Если им понравится мы Пани Валькова не любит критику Нет, она не любит встревать в такие вот дискуссии Дискуссии непонятные, читать комментарии Разные абсолютно Ей это не очень интересно Да, но тем не менее Шанс ее услышать Сейчас мы уже упустили Хотя бы потому, что уже и времени не остается. Ну и найти ее, наверное, в интернете было бы за минуту сложно. Ну и все-таки это интернет там Оставим... еще нет. нет правда, О... не ага, mm -hmm. даже так, да? да? Оставим тогда эту интригу э, и э, в общем-то повод нашим э, слушателям стать телезрителями э, в следующую субботу неделю. и посмотреть э, все-таки э, этот второй полуфинал национального отбора. И голосовать за номер семь. О, видите, Молодец. Да, а теперь э, скажите, вот вы выиграли, все понятно. Вы проиграли, что будете дальше делать? Будем плакать, мы решили. Нет, Ну, поплакать, по а дальше? У нас я о творческих планах, да. Мы планируем поехать в тур такой по городам Украины. Мы выберем, кто нас в прошлом году лучше всех встречал. В те города мы и поедем. Угу. И кто вот. же это? Это Одесса, Днепропетровск, Полтава, угу. Харьков, да. Харьков а, Львов. То есть крупные города всем. То есть, да. это будет э, всеукраинский тур. Ну, я бы не сказала, что всеукраинский, это будет тур ну, вот не умеете себя продать. Я ну, же. все сказали текстур, бы все конечно, украинские. У Невалькова очень скромная девушка. В Европу, и поэтому, в принципе, это О, начало вот нашего всемирного да. тура. Да. А потом приходите к нам в гости. И спасибо. делитесь впечатлениями обязательно. Да. Спасибо, спасибо вам большое. Пани Валькова, Ирина Кульшенко, Ирина Лузина, Дарья Пугачева в прямом эфире программы «Киев-Донбасс» на Громадском радио. Которая на этом заканчивается, в два часа в студии работали ведущие Алена Бадюк и Михаил Кукин, звукорежиссер прямого эфира Дмитрий Смеян. Слушайте, думайте.